Уважаемые дамы и господа, от лица Максима и Светланы я рада приветствовать всех вас и благодарю за то, что вы собрались здесь сегодня разделить с нами этот счастливый момент. Сегодня, 17 июля 2015 года, мы собрались в этом тихом, величественном парке на берегу этого дивного, спокойного озера, вдали от суеты и шума большого города, чтобы соединить сердца двух любящих людей, которые решили идти с сегодняшнего дня рука об руку по нескончаемой дороге жизни. Для торжественной регистрации бракосочетания я приглашаю выйти сюда нашего жениха Максима Ломакина. Как Божий дар дается мужчине прекрасная спутница жизни. Счастлив тот, кто находит свою половинку и делает ее своей женой. Я приглашаю выйти к нам нашу прекрасную невесту Светлану Якушину. Это сугубо личный поступок, но для того, чтобы продолжаться долгие годы и черпать силу, ваш союз должен быть одобрен вашими родными, близкими и друзьями. В этой связи Максим и Светлана обращаются сейчас к вам, дорогие друзья. Прошу со всей серьезностью ответить «да» или «нет». Поддерживаете ли вы решение Максима и Светланы вступить в брак? Спасибо. Уважаемые родственники и друзья жениха, готовы ли вы принять Светлану в свою семью и в свои друзья? Спасибо. А теперь я обращаюсь к друзьям и родственникам невесты. Станет ли Максим полноправным членом вашей семьи и другом? Благодарю вас. Если среди вас есть человек, который знает причину, по которой Максим и Светлана не могут вступить в брак, пусть скажет об этом здесь и сейчас. Таких людей нет. Я вижу, что вы сами, а также все ваши родные и близкие, искренне желают вашей паре долгих совместных отношений. В связи с этим я объявляю торжественную регистрацию бракосочетания Максима и Светланы открытой.
Из миллиардов людей на планете вы нашли друг друга, познали и полюбили. И теперь, когда вы стоите рядом и смотрите глаза в глаза, я хочу спросить вас. Светлана, согласны ли вы любить, быть любимой в добром здравии и в болезни, в радости и в печали, сквозь испытания судьбы, через огонь и воду до конца времен и взять в законные мужья Максима? Да, я согласна. Клянусь любить тебя и хранить тебе верность, пока бьется мое сердце. Ты сделал меня самой счастливой на свете. И нет для меня больше награды, чем стать твоей законной женой. Я обещаю быть тебе навечно рядом. Мы проживем с тобой счастливую и долгую жизнь вместе. Я подарю тебе красивых детей, и ты станешь самым замечательным отцом на свете. Я люблю тебя. Согласны ли вы, Максим, любить и хранить и оберегать, защищать и строить ваш семейный очаг, всегда поддерживать свою жену, быть ей надежной опорой и непробиваемой стеной для злого умысла и взять в законные жены Светлану? Да, я согласен. Клянусь любить и хранить верность тебе до самого последнего вздоха. Я благодарен судьбе, что она подарила мне встречу с тобой, такой яркой и загадочной, горячей и страстной, красивой и неповторимой. Сегодня ты станешь моей женой, и я сделаю все, чтобы наша семья была счастливой. Я всегда встану на твою защиту, никогда не обижу тебя. Буду заботиться о тебе в болезни и здравии, ведь ты самая лучшая, и я люблю тебя. Максим и Светлана, обменявшись клятвами, вы объявили о своем твердом намерении жить вместе в любви и согласии на протяжении всех дней, подаренных вам судьбой. Теперь вы можете обменяться кольцами, древним символом, простым и священным. Максим, наденьте, пожалуйста, кольцо своей невесте Светлане. Теперь вы, Светлана, наденьте кольцо своему жениху Максиму. Пусть обручальные кольца всегда напоминают вам о том, что ваша любовь бесконечна. Отныне вы принимаете главную миссию, ради которой мужчина и женщина рождаются на свет. Вы теперь единое целое и неразделимое. Вы – семья. Властью, данной мне вами, объявляю вас мужем и женой. Я прошу поставить подписи в книге «Какие счастливые у нас молодожены». Закрепите, пожалуйста, подписями регистрацию бракосочетания. Пожалуйста. Теперь, Светлана, вы по праву можете носить фамилию Ломакина. Ну а вам, Максим, как главе семьи, я вручу самый первый семейный документ. Это ваше свидетельство о заключении брака. Поздравляем вас!
Светлана и Максим, но вот теперь вы можете скрепить свой союз первым супружеским поцелуем. Дорогие супруги Ломакины, дорогой любви, вы пришли на берег этого прекрасного озера объявить во всеуслышание перед всем честным народом, что вы теперь муж и жена. Сохраните дар первых счастливых дней и пронесите эту чистоту и верность через долгие-долгие годы. Пусть ваше счастье станет светлым и чистым, как летнее небо, долгим, как вся ваша жизнь, и прекрасным, как ваша большая любовь. Аплодисменты нашим молодоженам! И прямо сейчас ваш первый супружеский танец. Дай мне разгадать тебя, прикоснуться к твоей тайне. Отпусти любовь, ты знаешь, шанс понять тебя. Ты дай мне разгадать тебя. Дай мне шанс с тобою жить, показать, как солнце всходит, как над морем вдруг восходит, звезды хороводы водят. Дай мне шанс с тобою жить. Я искал тебя всегда, как звезда ищет небо. Я желал тебя всегда, как зима жаждет снега. Я ищу тебя, как луч, ищу твое солнце. Я дам тебе весь мир, подарю жизнь сердце. Но пока танцуют наши молодые и дорогие гости, я поздравляю вас с этим большим событием. Разрешите пожелать вам доброго здоровья и каждому своего счастья. Ну а теперь наступает время для поздравлений. Пожелайте и вы, друзья, нашим молодоженам счастливого семейного союза. Вы можете подойти к нашим молодоженам и вручить им свои букеты.